Да, только камеру достал, он перестал, по-другому стал работать. Но шум все равно. Это прогретый двигатель. Еще какой-то только что образовался шум. Вот это, по-моему, херня. Загудело. Можешь меня начать. Репортаж из ямы. Разбор Hyundai Accent. Не скажу какой, чего и зачем. Ну все понятно, моя деятельность в том, чтобы разобрать и показать вердикт. Диагноз такой, что застучали шатунные вкладыши, после чего я так и сказал, что срочно нужно снимать поддон и дефектовать. Вот смотрим теперь, вот это получается здесь шатун, шатунная крышка, гаечки здесь видно. Это значит противовес и коленвал, вот это все называется коленвал. Вот так, ликбез небольшой, ликвидация безграмотности. Вот смотрим теперь, если вот здесь внутри шатунных вкладышей их два, если есть зазор, то появляется люфт. В люфте появляется, конечно же, звук, так, ну, так называемый стук. У немцев люфт это и есть воздух, с немецкого люфт это воздух. Соответственно, вот здесь будет воздух гулять. Масло капает на глаза. Вот сейчас поближе сделай. Ну вот крупный план. Так, ага. Вот смотрим. Опа, починил. Нет, вот сюда. Да я снимаю. Ну, перчатки вот только видно. Ага. Вот я, правда, влево-вправо. Не все капает. Это влево-вправо идет. Если вверх-вниз, то тоже чуть-чуть есть. То есть он вот так вот ходит. Это небольшой люфтец, вот четвертый. Ну это как бы осевой зазор. Если влево-вправо, это осевой. Если вверх-вниз, вот он, радиальный. Ну, он как бы руками только чувствуется. Здесь еще не так все плохо, как я думал. Как примерно двенашки было летом. Там прям один вкладыш совсем болтался. И давление масла горело. Здесь давление масла не горит. Здесь как бы все нормально. Это внутренность двигателя, да? Да, это решетно-шатунный механизм. Это основа всего. Если в случае чего что-то обрывается, то шатун вылазит вот отсюда, вот, например. Мало ли что-то там случится. До второго, третьего не могу добраться. Я так понимаю, там все так же. Просто не буду проворачивать. Вот, сейчас сниму. Поставь на паузу, сейчас я все-таки сниму, наверное. Камера, мотор. Мы сняли вкладыши, да, видно, что есть потертости. Здесь видно еще блестящий, здесь уже матовый слой. Ну, А он должен быть медный, что ли? нет, матовый такой. Он блестящий, вижу, он вижу. сталь алюминиевая, там внутри сталь, а сверху как бы это алюминиевая подложка такая. Вот она стерлась. Ну-ка дай. Вот. Ну. Вот видно маленько задирчики. Вот они, потертости. То есть и вот из-за этого, да, двигатель без масла начинает. Вот сколько масла здесь всего есть, может пол-литра, литр. То есть это все даже не сливал нисколько, вот он, буквально вот до сюда. Весь стук из-за того, что масла нет. Ну все, всем пока. Ставьте лайки, подписи, там все лицо в масле. Следите за маслом, следите за уровнем щупа и заливайте хорошее масло. Я всегда рекомендую вот такое. Не экономьте, только вот такое двигатель чистит. И ваши вкладыши всегда будут в чистоте и целые, даже при том, что с износом двигатель будет ездить долго. Только на нормальном масле, не подделочном. Проверяйте также подделку по вот этим голограммам, где должна быть капелька, шел, все такое прочее. Не забывайте. Ну, подписывайтесь, ставьте лайки, комментарии, всем отвечу. Особенно на драйв двору. Всем пока.